Слава Богу, братья и сестры. Слава нашему Господу. Аллилуйя. Жив Господь, и мы живы. Аллилуйя. Слава Богу, и мы здесь. Где мы здесь? В доме Божьем. Аллилуйя. Пускай прославится Имя Божье здесь, на этом месте. И кто прославится? Глава дома Божьего. Кто глава дома Божьего? Иисус Христос. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Аллилуйя, слава Богу. Знаете, я благодарю Бога, что я здесь в доме Божьем. Аллилуйя. И самое главное, знаете, что глава церкви Христос. Аллилуйя. Не пастор, никто, а Христос, глава церкви. Это самое главное. Так и должно быть. Глава всему Христос, а мы его сосуды. Аминь. Слава Богу. И знаете, здесь хорошо так на, написано в этом самом в стихе. Сейчас давайте мне. Я сейчас скажу, где этот стих. Так, ага. Матвея, 16 глава, 18 стих. Где Иисус обращался к Петру. И что Он сказал? Открыли, да? 16 глава. 18 стих. Аллилуйя. Хорошо, я зачитаю, можно, да? Хорошо, слава Богу. И говорит, и я говорю тебе, ты, Петр, и дальше говорит, и на камне э, говорит, что я создам церковь. Иисус Христос говорит, никто не создаст церковь, ни Петр, никто, никто. А что он говорит? я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Слава Иисусу Христу! Он создатель церкви. Знаете, и по всему миру церкви создает кто? Иисус Христос. Через кого? Через своих учеников, через своих детей. Здесь он показал Петр, а в других городах и везде он призывает человека и что и есть церковь. Я благодарю за то, что в лавке есть церковь. Есть церковь и не одна церковь. Есть одна церковь, есть вторая, есть третья, есть четвертая. И мы благодарны за это. Кому? Только Ему, Иисусу Христу, за то, что Он создает церковь. Слава нашему Богу! Аллилуйя! И мы мерим и знаем, что и дальше, и дальше, продолжение чего будет создаваться церкви и будут будут созданы церкви, благодаря кому? Это не, останов, не остановится. До пришествия Иисуса Христа не остановится это. Бо Бог хочет, как Александр сегодня говорил, церковь есть кто? Лечебница, да? Сюда приходят хромые, косые, глухие. И все подряд. И он, Иисус, как хорошо, Иисус сказал. Я пришел для, для, для кого? Не для богатых, что сидят. А для бедных. Для обремененных. Для больных которые нуждаются. И мы с вами также были такими. И мы нуждались. И мы пришли куда? В дом Божий. В дом Божий. И мы приняли Иисуса Христа. Здесь. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Я бы хотел, чтобы мы открыли с вами место Писания. Теперь мы с вами знаем все, что да, глава церкви кто? Иисус. Слава Богу. Когда человек, то церковь разрушается. Тогда, если человек, а не Иисус Христос. А если Иисус глава церкви, она созидается. Он созидает. Слава Богу. И давайте с вами откроем Иоанна. Давайте. Тоже жаркую. Так, Иоанна, Иоанна. Иоанна. Так, давайте откроем Иоанна, 15 глава. 15 глава. И с 5 стиха. Аллилуйя. Где Иисус говорит нам, я есть слоза, а вы Ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, говорит Иисус, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Давайте здесь вот так остановимся. Да. Хорошие слова Иисус Христос говорит своим ученикам такой притчу. Он говорит, я есть лоза а мы его ветви. Он есть глава церкви, а мы его, ее шо церкви, члены. И он что говорит? Кто пребывает во мне, во мне, кто полностью пребывает во мне, кто доверяет мне и кто принадлежит мне, он говорит, Тобто так, чтобы это ты получается, что собственность Иисуса Христа. Это прекрасно, когда ты есть собственность. Слава Иисусу. А не чья-то другая собственность. Вот ты можешь и другой быть собственность. Другого, не Иисуса Христа, быть собственностью. Греха собственность. А греха мы знаем, кто директор греха. Аллилуйя. И дальше говорить, то пребывает во мне, и я в нем. Не только мы пребываем в Иисусе Христе, но и Иисус Христос пребывает в нас. Он говорит, и я в нем. Тот приносит много плода. Аллилуйя, слава Иисусу Христу. Слава Богу. Ибо без меня не может не делать ничего. Оказывается, без Иисуса Христа человек не может делать ничего. Ничего не может делать. Даже шага ступить без Иисуса Христа, без Господа ты... Даже дышать ты не можешь без Господа. Бог-Бог создал что? Воздух тебя создал и все остальное. Он тебе дал разрешение на это. И ты по его воле дышишь и ходишь на этой земле. Другого варианта нету, понимаете? Нету такого, что ты сам по себе. Я еще раз хочу повториться. Человек не живет сам по себе. Никогда. Это заблуждение. Человек принадлежит или Богу, или другому. Другу. Третьего не дано. Аллилуйя. Слава Богу. Мы принадлежали одному, но когда мы приняли в свое сердце Иисуса Христа, вызнали Его своим Спасителем, Он поселился в нас. Но Он хочет, чтобы, чтобы и мы приняли его, и он хочет жить в нас. И не даром, чтобы мы жили, не даром приходил сюда, не даром этот самый, а чтобы что? Приносили плод, плод. Ну мы знаем все прекрасно, плоды духа, прекрасные, да, плоды духа. Это кто нам дает? Господь. Дух, когда пребывает в нас, у нас эти плоды проявляются. Любовь. Самый первый. И мы перечисляем там все плоды, знаем Духа Святого. Слава Богу. Слава Богу. Приносит. И дальше говорит, без меня не можете делать ничего. Я уже сказал. Без Бога мы ничего. Ничего и никуда. Слава Господу. Знаете, благодаря Богу мы находимся здесь, в этом доме. Благодаря Богу я со своей семьей нашли эту церковь. Бог сюда привел Бог через сестру. Аллилуйя. Она сказала, есть там церковь в русском языке. Пойдите, там есть... Один фин говорит, один фин только в церкви. Один фин. Говорит, это мой муж. На тот момент, на тот момент, когда я пришел, говорит, это мой муж. Я говорю, аминь. Слава Богу, пойдем посмотрим. Мне, мне интересно стало, думаю, ничего, что за церковь? Здесь финны все туда, а там один фин в ту церковь ходит. Мне интересно, думаю, Господи, пойдем посмотрим, что за церковь. И вы знаете, я благодарю Бога, что я пришел сюда, в эту церковь, что здесь есть Господь, что я увидел Фина, что я познакомился с Фином, слава Богу, в тот момент. Слава Богу. И знаете, я увидел, я не знаю, как вам объяснить, но я почувствовал, я почувствовал своим ощущением, что здесь, здесь есть. Я понимаю, что мы несовершенны. Я понимаю, что нам еще надо многое-многое пройти. Многое-многое надо в себе нам менять, каждому из нас. Не без этого. Мы должны быть откровенны один перед другим. Назидать один другого. Если где-то что-то, где-то мы совершаем какие-то даже ошибки. Мы знаем, что Господь, Господь нас поправляет и ведет. Господь ⁇ путеводитель церкви. И Господь нас поправляет и ведет. Знаете, мы должны быть крепкими, мы должны быть сплоченными и стараться. Господь, мы должны, мы должны больше и больше, чтобы... Церковь твоя была светом в городе Лапте. Что здесь вот так и шли, а здесь свет. И говорит, Господи, что там за свет? Можно идти и упасть. Аллилуйя. Это слава Божья там стоит. Аллилуйя. С подвала, знаете, не сверху, а с подвала. Аллилуйя. Наверх. Слава Богу. Знаете, дай Бог нам веры, и Господь даст нам веру. Но мы должны стараться, мы должны с вами стараться поддерживать и стараться трудиться, стараться найти, молить Бога и просить, Господи, покажи, покажи мне, чем я могу послужить церкви. Покажи. А может, Бог тебя побудит и, Господи, что я приносить каждый раз, букет цветов ставить здесь, чтобы стоял. Я ж не знаю, Господи, что может, это мне Бог показывает, я не знаю. Но это то служение, и приятно. Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, для кого, для каждого человека я знаю, что кто сидящий здесь, Господь приготовил. Просто Бог ждет. Открой свое сердце. Открой. В группе порядка уже ребята стоят, слава Богу, встречают людей. Это ж приятно, когда ты заходишь, а тебе, слава Богу, рады видеть вас. Ну, есть такое, что буркнуть, а они скажут, слава Богу, аллилуйя. Есть когда увидимся. сейчас я зайду, посмотрю, что там, как там. Слава Богу, ну но это нормально. Это нормально. Мы живой организм. Церковь есть живой организм. Он не мертвый. Когда здесь кто глава? Иисус Христос. Давайте будем, чтобы наша церковь была живым организмом. Чтобы мы могли послужить друг другу, когда надо. Чтобы Бог открывал око. Знаете, вот так. Ох вижу, брата, там проблема. А не закрывал глаз. Оп, ой, не вижу, что там. Поехал домой, да? Нет, надо видеть, братья сестры. Слава Богу. Когда нам не хочется, Бог говорит, надо, надо, дорогой, давай. Слава Богу. Вот это самое главное. Вот это самое главное. Я благодарю Бога за церковь. Я благодарен Бога, что мы можем с вами прийти куда, знаете, когда у тебя болит что-то, или обратиться, позвонить, или что-то еще случилось. Ты можешь в любой момент позвонить и, и помолиться за меня. Господи, или еще что-то, я не знаю. Бог знает. И чтобы мы могли, да, да, я еду. Да, я иду, да, я помолюсь, да, я помогу. Вот эти слова, да, я готов тебе помочь. Как это важно, когда ты кому-то говоришь. Это не ты говоришь, а это говорит Иисус Христос. Да, я готов тебе помочь. Я помогу тебе, брат или сестра. Жди, вот это слова живой церкви. Это слова, которые говорит Иисус Христос. Я помогу тебе. Бог никогда не сказал, ты мне не нужен. Бог всегда говорит, я помогу тебе. Бо ты, дитя мое. И я умирал за тебя на кресте. И я хочу, чтобы ты был жив. И был со мной. Вот предназначение церкви. Спасение людей. давайте будем такой церковь с вами. Крепкой, сильной, любящей и всегда готовой помочь. Чтоб люди говорили, знаю, знаю. Знаете, мне так сегодня было приятно. У меня машина еще в три часа дня была поломана. Аллилуйя слава Богу. Вчера была сильная молитва просто. Отвозил брата и машина сломалась. Слава Богу. Ну, слава Богу, что не на трассе. Я приехал домой, загорелась аккумуляторы, там три точки загорелась. Напада... Я думал, что что-то случилось. Думал, ремень лопнул, посмотрел. Нет, прочитал дома, Такие показания, что уже двигатель даже не работает. Господи, думаешь, что оно такой? Позвонил в 10 часов автомеханику. Автомеханик говорит, давай завтра всем утра ко мне. Приехал к нему, приехал к нему, заглушил машину, заводить не заводится. Аллилуйя! Слава Богу! Говорю, Господь, как ты оттуда, скуда я приехал? Приехал домой, утром сам завел, приехал сюда, заглушил и не заводится. Это прекрасно, а? Господь как делает, да? Ну, он говорит, это да, это, конечно, да, говорит он. Ну, завели мы, загнали в машину. Но мне что понравилось, он сказал, передавай брату одному привет. Как у него дела? скажи ему большое спасибо. Он очень много мне помог в то время с переводами. Молодец. Пускай его Бог благословит. И я такой, знаете, так, я говорю, сегодня у нас летие, а мне надо служить мой брат. Так говорю ему, брат. Он говорит, посмотрим. Я говорю, как ты до четырех успеем? Я говорю, а мне до четырех здесь быть, это где-то 8 километров может. Он говорит, нет, бери мою машину и я домой отдыхай. Я думаю про себя. Любовь Божья, доброта. И я так ехал домой, думаю, Господи, человек вспомнил брата и сказал, передай ему огромный привет. Я могу сказать, кто этот брат. Это брат Александр. Слава Богу. Хвались Господом. Аллилуйя. И я говорю, слава нашему Богу. Вспоминают люди и помнят. Это только благодарение кому, скажите? Иисусу Христу. Никому. Ну. Помню, говорится. Помню. Помню и знаю. Аллилуйя, дорогие мои. И знаю, я хотел бы сейчас, чтобы мы с вами поднялись на наши ноги. И чтобы мы с вами помолились. Знаете, за Божью любовь. За Божью доброту к нам. За то, что Он всегда нас знает. И всегда помнит, и всегда стоит, и ждет, и ждет нас с вами, каждого ждет, чтобы каждый из нас был с открытым сердцем. И говорил, Господь, я хочу, чтобы Ты, Господь Бог, был моим Богом. А я твоим детям. Давайте помолимся, братья.